Все, мы пришли. Ну, дельфинов нет. Там уже кто-то купается. Давайте тоже в заплыв. Небо. Тоже смотрю. Нам же ракушки собирать. Ну нет, я думала, она прям прозрачная. Ой, о, господи, помилуй. Как будто в баню вышли. Пойдемте обратно. Машина. Смотри, такой вид. Это море. Что-то трясет. Это эти кузнечики. Море, море. Какая красота. И волк в коробке. Я знаю, куда надо открыть эту люк. Ага. Я у телефона тебя. Доставки Икона Папа. Вкусно. Очень вкусно. Какое? Мы приехали на Кипарисовое озеро. Что опять-то? Я говорю, может, Тут это очень жарко. поплавать можно? Говорит, что у нас не коленки загорели. Смотрите, ребят, у нас загорели коленки. Вот моя, вот мамина коленка. Папа, похоже, не загорела. Поехали. Ой. Нормально. Вау, как классно. Мы за тебя не отвечаем. Все, плывем. Постоянно я снимаю. Блин, что-то так страшно снимать на катамаране. У нас вообще блатно. Я везде в кадрах. Ой, она тебе хорошо, она тело, посмотри, она на первом плане опять, как обычно, блин. Все успевает. Да, я такая. 36 вам должно быть. Они ж там на фотке по-другому выглядят. Давайте лодку, я вас замучу. Все, мы уже приехали домой, в отель. Сейчас пойдем кушать. Жарко так. Ну что, пойдем в бассейн или на море сходим? После обеда посмотрим. Я спала сейчас. Я до сих пор хочу спать. На облако нет, первый раз. Мам, вон облако, мам. Вон облака. Мы идем. Морешко, морешко, морешко.
Всем спокойной ночи.